Слушайте, а здесь є кофе? Вот такої імені апаратний клас. А ви можете сказати моїм віж? <решко> Судно замісна, замісна кава. Да. Внімання в студії, пожалуйста. Тренерські крісла розвертаються все рідше і рідше, а за сценою голосу діти стає все спекотніше. Яким у їхній пам'яті залишиться цей день? Відверті зізнання зіркових тренерів і щирі переживання юних учасників вокального шоу. У нашому щоденнику ми покажемо вам все, що залишилось за лаштунками п'ятого дня вибору на ослід. Що ми починаємо, товариші? Садам бера. Давай, давайте. ви так же артистично, як на відеокату. Так іменно дайте жар. Дайте. Я розумію. Два в одному Іван та Андрій Мандрюкови ще на кастингу дивували всіх своїми схожими, як дві краплі води голосами. Цей запальний дует, який вміє співати в унісон, дістався Тіні Кароль. Не ваших Руки вверх. Ані только сказали, підніміть, я не вижу ваших рук, так? Я зрозуміла, що це мої люди. Ви знаєте, Что-то нутро все мне сказала да жми, то есть получилось, что как будто они только вышли, я уже нажал. Не, ну уже конечно, сбивалась, когда сразу в первые сразу в секунды уже развернулось кресло и на король ну, дружи был ради, конечно, было Ну не знаю, меня прям разгромил гром, Ух ты! И Света повернулась тоже, а? Ж Хорошо. Выполняй. Это же так интересно, что ты прошел дальше. Да. Ну и я думаю, что это интересно. Братья двоем дивиться на нас. Очень интересно. С речевками. Що ми якось друг друга підтримаємо, а там просто не кожен, там вже один чоловік, він просто себе може не піддержати, а ми два брата, друг друга піддержимо. Я був впевнений, що це співає один хлопець. Я, я вибачаюсь, Я думав, яка цікава обробка в ну, обробка голосу в хлопці, а я 25 років на сцені. в мене великий досвід. І... Итак, и Олега. мне было приемно да. с вами попрацевать. У Олега, что досы, у светы конфеты, а у меня успех. Ну что, выбирайте. Но, но лучшее шоу в этой стране, гарантирую вам я. Лучшие ролики, самые красивые самые яркие гарантирую вам я! Я знаю, что вы сейчас потерялись, вам очень сложно, действительно, потому что мы сейчас за вас боремся. Вы пришли сюда, чтобы вот, не бояться, а зачем мы тогда вообще сюда приходили? Просто тут а, такие жюри, они же очень знаменитые. если ты пройдешь, это велика дуже в жизни, я думаю. Особенно, если еще маленькие, что мы... <говорит> Смотрите на ага, меня ага. и выбирайте меня, yeah. и вы не прогадаете, обещаю. Ага, ага, Аплодисменты, yeah. поддержка yeah. зала! Парни, только самое главное, самое главное в жизни что, не вестись на манипуляцию. Не было бы сложно. Не было бы сложно. Итак, всем залом отсчитаем. Три, два, один. Спасибо огромное, что вы все вернулись. Ну мы хотим сильно пойти к Тиникам. Иначе нас папа покалочит. Мы Йо! Йо! <свечес> у меня очень классные песни, у нас певают, очень такая воинная. Ты видела? Хорошие люди, <свечес> да? <свечес> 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 они с самого начала знали. Мне тоже кажется, они сразу <свечес> да, на тина <сцину свечес> даже работали, да, да, да. да, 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 да. Они, там, там, они не, не колеблются. Не, не, не. Мы не видим крупно, они знали. Они, они искали глазками. Браты Мандриковы в один голос признаются. Їхня тренер це щось. Вона красива дуже. Ну, Якось, коли близько дивишся, то вона якась така. <с?> ну <с?> така красиві. Вона нам дуже сподобалася. Ну, вона якась добра, оце, коли дивишся на неї, то вона якась по телевізору вона теж добра, ну, так, якщо вживу, то вона класна. Може піддержати, може сказати, де краще, де хуже. Заспевать. Да. Ну как, поменяли мелодии, ну, да? Да, да <служит> <вроде> поменяли. <laughs> По-своему по здорово. В манере как бы. Да. Мы будем себя налаштовывать, ну, чтобы набить, чтобы как так заспевать классно, чтобы... Ну, у нас папа нас набить на бить. Давайте, денег, будем ездить на конор отдыхать. Возьмем семью, поедем, короче. Ну, все. Ну, осталось только выиграть конкурс. Дело за маленьким. Да. Крістіні Карабановій всього 11, а вона вже видає власний журнал. Дівчина застерегла, ведучих голосу Діти. У цьому номері вся правда про телепроект, адже він присвячений вокальному шоу та сенсаціям і скандалам довкола нього. Тепер під прицілом гострого пера юної журналістки-Рокенрольщиці рок н буде зірковий тренер Тіна Кароль. Самый волнующий момент был, когда я только вышла на сцену. Вот только вышла и сразу начала волноваться. А когда пошла песня, уже стало легче. Я как бы уже начала петь, и мне там кайф. Ну, кайф начался. Это была зажигалка это драйвовая это весело ярко она неординарная достаточно девочка попробую из нее создать такую хулиганку почему нет она хулиганка мне нужна хулиганка я поняла что вот она хулиганит вышла петь на сцену и хулиганит мне нужна хулиганка поэтому я повернулась крепко нажимай я была как в трансе я ничего не замечала но Потом была безумно рада, что ко мне повернулись. Вот я тогда м -м, пела э, ленинградский рок-н-ролл Жанна Гузарова. Мне Светлана Лобода сказала, что я кричала. Ну, а я бы хотела так петь, чтобы всем понравиться, судя. Даже Светлана Лобода. Я выбрала Тиму Карли, потому что мы с мамой, я тоже, мы ее вместе давно очень слушаем. У моей мамы там она каждый день буквально слушает и, и нам, ну нам она очень нравится вообще, поэтому я выбрала ее. Дай тебе свой. Нет. <свят> ну, давай ну, у меня такое понятие, что как бы если ты певец, то ты должен все все как бы уметь делать. Ну именно в пении. Тебе дали эту песню, значит ты должен ее спеть. Так ярко, чтобы всем запомниться. Конечно, понимаю, что там, может, я не, ну, не идеально, но все равно надо свои недостатки дорабатывать. Смотри, пап, тут журналистский микрофон. Давай я попробую, как это быть журналистом. На проєкті Голос Діти Кристіна вирішила розвивати не лише свої вокальні здібності, а й принагідно спробувати себе у журналістиці телевізійній. Ти б хотіла, в якому би я ще жанрі спіла. <плес> Може <плес> бути реп. Да. Относительно для того, що я люблю Мінаш, я б змогла спити реп. Що <плес> твоє? Ана Пихун для выступу на голос детей выбрала особливую песню, цим и выбрала себе место у команды Тины Кароль. Диана пела Кадри. Даже хорошо, что и вот в этом случае это замечательно, потому что она ее голос гармоничен с песней, она там и ау, и ау, что-то делала такое смешное, и это как-то было невероятно. Я сидела и по программе думала, что же ей придумать, какую песню, чтобы она также органично смотрелась. Вот такие ребята, когда проходят, которые поют какую-то народную музыку, скажем как девушка, которая пела кадри, да, потому что эстрадное искусство, я уверен, будет представлено в нашей в нашем шоу всесторонне и полно. А вот такие какие-то жанры, которые, которые не очень часто можно услышать по телевизору, по радио, то, что они проходят наш проект, это меня очень радует. И то, что ребята, тренеры понимают. Що такі люди нужні, мене дуже радують і обнадіжують. Коли я вже почала співати вже другий куплет, вже побув вже майже по кінець, то я думала, що все, вже вже ніхто не обернеться. А потім, коли одинулася на Кароль і скрипка, то я якось так зраділа, почала ще красивіше співати. Когда я повернулась, это был мой восторг, это было счастье, потому что как она выглядела, ее волосы, ее улыбка, ее песня и голос, все вместе, это одно целое. Дианочка, а скажи, а в каких стилях ты сейчас спеваешь? Э -э, спеваю джазовые песни, э -э, французские, э -э, такие э -э, мелодрамы, такие спеваю. Мелодрамы. А, mm -hmm. а ты? А ты... Хорошо. Ты не спеваешь Эдит Пиаф? Да. Просто в тебе ну, голос дідп'яв. От дійсно це тремоло в голосі дуже схоже. Я співаю пісню подам. Подам? Да. А можна кусочок? Спой кусочок. Ні, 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 не, не треба. Якщо ми будемо працювати разом, ти поспіваєш падам. Я думаю, що саме час вибирати. Я э, обрала Кароль, думаю, тому що я Кароль з самого дитинства знаю, що це за співачка, а скрипку я ну, не так його давно знаю. Я, а так, Кароль я з самого дитинства люблю співати її пісні. Е, ще коли мені було ще 10 місяців, я вже ну, вже співала, потім ще коли мені було аж 3 роки, то я вже її пісні підспівувала. Давай всім поклаємо. много-много всего интересного. До встречи! Из моего репертуара мне полностью все песни мои понравятся, я бы все хотела заспевать сразу. А коли скажуть, яку готувати пісню, то я буду зі своєю вчителькою її ну репетирувати вдома. За красунчиком Микитою Коноваловим мріють усі учасниці вокального шоу. А кількість шанувальниць після його виступу на сліпих прослуховуваннях виросла в геометричній прогресії. Сначала <титут> было три девочки, не давали учить уроки, мешали. Теперь все это много больше, и мама в шоке. Мы вообще ничего не можем сделать, звонят звонок. Нет, у меня свободного времени, только на улицу и на улицу они меня умоляют выходить. Рок-н-ролльные нотки у Микитиному виконанні растопили сердце рок н рольщика Олега Скрипки. Зірковий тренер не втримався и развернул свое кресло. Ну, я сначала волновался, потом, когда вышел на сцену, стал отжигать по-полному. И когда ко мне на последней секунде обернулись, я вообще это, чуть, чуть не расплакался. Это реально было круто. Олег, давай жми эту кнопку! Честно говоря, у меня рок н уже есть в команде, и я не планировал брать еще детей. Так у меня прям клали не мой, Холодный разум это выбрал, а это мое сердце выбрало. И значит, так так может быть. Спасибо. Расскажи немножко о себе. Дай познакомиться. Ну, пока Олег еще думает, что тебе спросить. Ну, я мальчик. А -а -а, спасибо. А что еще? <плодисмент> ну, в каком классе ты учишься? Я в седьмом классе. А Нравлюсь <плодисмент> всем девочкам. Мама, ну как-то пороть пора, по-моему. По-моему, пора, да. Отрак не ходит. Ну, ты молодец. Ты гарно, стильно выглядишь. Ты, хлопец, впевненный на себе. Тем паче, ты подобаешься девчатам. А девчата – это наша аудитория. <свистит> Готов. Готовимся. Бабушкой вы станете скоро, я так чувствую. С такими повадками. <свистит> Трудно. Такие, Олежка, ты не изменяешь себе, да? Пацанов а? берешь. Я реально держав. Ну, я не видержу. <рес> Все, я, я, ну. я більше не буду, я обіцяю. Крутяк. я теж. О, У мене теж. А, а у нього рука. Так у него... Як виявилося, в Олега Скрипки і його підопічного Микити спільні не лише музичні вподобання. Мій тренер Олег Скрипка дуже добрий, веселий. Ему нравится, как я танцую, пою. В общем, ему нравится, как я зажигаю. А что такое как «Казак как не чай фата моргана»? А это такое? Это песня про казаков. А можешь ее спеть? Да? Хорошо. Мне Олег сказал, что э, я должен порвать зал, и я это сделаю. У меня есть одна мечта, которой я, я хочу выиграть этот проект больше всех. Перед сценою ми скажу, менше хвилювалися, ніж коли на нього вийшли. Аби не відставати від своєї колеги Тіни Кароль Олег Скрипка теж вирішив одним пострілом полювати одразу двох дівчат. Тренери спершу було подумали, що Дар'я і Софія сестри. Коли ми вийшли, ми дуже сильно. Думали, что вот повернитесь, смотрели просто на эти кресла, чтобы они быстрее повернулись. Дарья и София, 12 лет, они профессионально спевают, они энергичны, это то, что нужно мне не в команду. Ну так сталося, інші тренери не, не повернулися. Я вдячний їм, тому що якщо вони повернулися, дівчата до мене не пішли. Тому що ну як правило, право, дівчата бояться до, до мене йти, до, до дядька і когда повернулись, это было столько валволені. это да так приятно було просто. Мы вышли, это такой шок. Мы там и прыгали, и визжали, всех обнимали, целовали, просто готовы были, не знаю, прыгнуть с парашютом, упасть в речку. Все могли сделать, это очень, очень приятно. Мы на волосе дети! По Попрацюем, побачим. Я с девчатами тоже никого не працюю. Ну вы же модные. Вы, вы же барами как-то по-своему сделали, нет? Хип-хоп, нет? Да, не хип-хоп. Хотя. Вот своего тренера мы хотели получить максимум того, чего, чему он может нас научить, там разным советам по вокалу, по там, внешности, движению у него научиться. Мы максимум возьмем то, что он нам будет давать. І випитаємося все виконувати і все запам'ять, щоб вийшов свої Я не боюся дівчат набрати в свою команду, тому що вони мені потрібні для балансу для балансу енергії. Потрібно як в школі в класі. Требовалось, чтобы было и хлопчики и, и девчата. И в мене в команде мусить, обов'язково будут и хобби и девчата. Это для баланса энергии, для успеха. Мы хороший дуэт, мы не разлучны, мы хорошо дружим, мы ходим на актерское мастерство. Ну, в общем, мы можем все. Все, что нам скажут, то мы сделаем. Ну, кроме там каких-то сильных уже перемен, на которые мы не согласимся. В ту и через дубоив девчата думают над своим новым сценичным образом. Нам бы под костюмы подошло, да? Да. Что вам нравится? Олба. А тебе даша? А мне тогда нежно-розовая такая красивая. Вот, у вас будет хоть одно отличие. Разные. Да, хоть в чем-то родите разные. Опять не скажешь, что мы одинаковые. У великій родині Сахарових стало спокійніше. Після успіху на сліпих прослуховуваннях Софію почала слухатись молодша сестра Башкетниця. Подальшу участь у проєкті 12-річній виконавиці забезпечив Олег Скрипка. Учителя и одноклассники очень гордились тем, что в их школе учится участница «Голос дети». Брали потом автографы. София Сахарова тоже может дать рок н ролл нормально. А она такая, от лирики до рок н ролла все делать. Сначала было весело, потом было печально. Почему же ко мне никто не поворачивается? <тит> <тит> Скажи, не нажмете на кнопку, будете стирать мне подгузники. Ну, Олег Скрипка повернулся ко мне в последнюю секунду. И мне уже потом стало хорошо. последний момент Олег Скрипка нажал на кнопку. <связь> <связь> Олег так и <связь> успел. Ты испугалась, что никто не нажал? Вот Олег прям последнюю секунду. Я даже запереживала. Я подумала, что все-таки он я не успел. Я ждал с Тина Я даю, давай, давай натиснем. нас думала, думала. Что ты думала? <свистит> думала, думала? Прекрасный вокал. Я потом в конце подумала, а что это думаешь? мальчик. Потом думала, нет, это девочка. Какой мальчик? Ну... Ты что? Ну, потому вот что симпатия такая в голосе присутствует, но это красиво очень. Мне нравится ощущение, что связки подсевшие, но они не подсевшие, потому что ты тянула все высокие ноты. Я собираюсь выиграть, возможно, в этом конкурсе за счет того, что я такая маленькая девочка, а внутри меня очень позитивный и сильный голос. I'm really happy here. With this game we play, Looking for я думаю, что Олег Скрипка научит меня стать сильнее. Возможно, я перейду на следующий уровень своих вокальных знаний. До зірок. Ось що для Еліни Сосновської означає участь у голос Діти. І цим шляхом маленьку кримчанку вестиме тренер Світлана Лобода. Ой, Ліну, так здорово, mm. що ми попали на цей проєкт. Тобі нравиться позитива? Конечно. Тут все так інтересно. Во-первых, необычно, no. Все красиво. А Ти много повідала. Так? Да, очень много повідала. О, много інтересно діло. Увізяла, чого немає в Криму, так. Да? Прежде чем как выйти на сцену, стала сильно переживать, волновалась. А когда вышла, начала петь, но ну, я почувствовала энергию зала и мне стало легче. Я как бы мне волнение ушло. Песню, Самый волнительный момент был, это когда ты поешь, тренеры не оборачиваются, а уже конец песни подходит, они все никак не оборачиваются. Это самое такое трудное было для меня. Лина обладает удивительным вокалом. Она поет Видни Хьюстон» так, как практически пела Видни Хьюстон» в своей песне. И я считаю, что для ее возраста это феноменально. Я уверена, что она сможет петь песни с большим диапазоном, и она покорит сердца многих женщин в нашей стране. Она, наверное, сидела ко мне спиной и слушала. Ну, бывают такие люди, когда поют, и уже никто не оборачивается, но они уже начинают расстраиваться. Ну, не знаю, она может почувствовала, что я, ну, как бы пою до конца, не этот, не расслабляюсь. Я э, просто заслушалась. Я поняла, что такого одаренного человека я не могу пропустить. Знаешь, в 12 лет петь такую сложную песню вот верхние ноты когда ты брала ты их а, знаешь как пела это моя нота правда ты так это делала это было здорово Спасибо. молодец а это моя девочка я, я очень очень сильно рада что ты со мной что тебе хочешь я спеть. вообще хотела бы спеть лес Здесь хорошая песня. Mm -hmm. А чего? Био споет, да? Mm -hmm. Ну, мы, мы же играли. Очень быстрые песни не очень люблю. Но мне нравятся такие более медленные, лирические. Mm -hmm. Я хотела бы, чтобы мне Светлана Лобода ну, посоветовала, как правильно петь, как правильно себя держать на сцене, не волноваться, научить меня движениями разными, ну чтобы я танцевала, хорошо, как она Може, ребенок так Ой, я пить, об'яснити. Женяч, а можна молоком все ще розбавити? Мені, ні, мені просто так. Да, от велику, дуже слабку і там багато молока. такого. Три на три у п'ятий день вибору на ослід Волега Скрипки та Тіни Кароль однаковий рахунок. У їхніх командах з'явилось по три нових учасники. Світлана Лобода обрала лише одну виконавицю. Вільних місць у командах зіркових тренерів стає все менше. Які несподіванки готує наступний день вибору на осліп? Кому поталанить силою свого голосу розвернути ось ці крісла? Не пропустіть шостий день сліпих прослуховань голосу діти наступної неділі в ефірі телеканалу один плюс один о 20.15. А про все те, що залишилось за кадром вокального шоу, ми розкажемо у нашому новому щоденнику.